Житель города Гродно Григорий Шевченко считает, что камин – это главный символ тепла и уюта в доме. Говорит, работать приходится много, а с наступлением холодов посидеть вечером у завораживающего пламени особенно приятно. И тут на выручку приходит камин. Огонь греет и тело, и душу. Не зря же существует пословица, что человек может бесконечно смотреть на огонь, воду. Приятно находиться у открытого костра. Это такое чувство, как будто бы ты... у тебя нет границ, нет стен, ты находишься вот на природе, а реально находишься в доме. Компания «Камин Профессионал» работает многие годы и может внести огня в жизнь каждого. На 80 квадратных метрах полсотни всевозможных вариантов каминов, печей, которые не только украсят любой интерьер, но и станут его главным акцентом. Мы являемся первым импортером. Это говорит о хорошем. Мы работаем с заводами-производителями. Мы стараемся работать только с заводами-производителями. От этого хорошая цена, отличное качество. Мы как широкий ассортимент, индивидуальный подход к каждому. У нас мы на протяжении уже 15 лет занимаемся профессионально монтажом. Высота, ширина, глубина, мощность. Подбор камина – это ответственное дело. Ведь этот предмет интерьера долговечный. К выбору его стиля и технических характеристик подход должен быть особый. И здесь без помощи профессионалов не обойтись. Надо предусмотреть выходы тепла. Теплообмен должен быть в коробе. Поэтому это надо тоже рассчитать все, чтобы везде все было движение воздуха, чтобы топка работала, а не мариновалась в своем соку. Любоваться языками пламени, не выходя из своего дома, дело приятное, но таит в себе опасности. Поэтому монтажом и установкой каминов и печей должны заниматься только специалисты. И подтверждений тому множество. Устранять неполадки в работе камина, установленного своими силами, специалистам предприятия «Камин Профессионал» приходится регулярно. Камин не выдавал той мощности, которую в принципе должен. А поскольку перекрытие было деревянное, то, в общем-то, это было достаточно опасно, потому что в коробе создается очень высокая температура, и, не дай бог, могло произойти какой-то там случай, в общем-то. К слову, совсем скоро здесь появится новая продукция, о которой в нашей стране только начинают говорить. Речь идет о газовых каминах. Сертификат на его продажу на руках у руководства предприятия появится уже совсем скоро. Сегодня мы очень серьезно развиваем такое направление продукции, как газовые камины. И это то, чем мы хотели удивить белорусского потребителя. Потому что сегодня мы идем в направлении экологии. В Европе это уже популярно, в Польше это приходит. Становится популярным и в Белоруссии. Эта продукция в скором будущем станет одной из доминирующих. На открытие салона-магазина «Камин и печи» приехали не только компаньоны из Польши. Друзья-партнеры из Могилева привезли на новоселье необычный подарок – журнальный столик с биокамином из натурального мрамора. Он стоит у входа в магазин и согревает всех посетителей своим теплом. На улице Щорса, 38А, вас также обогреют от мороза и помогут обрести очаг тепла и уюта в ваш дом. Алла Нычко, Сергей Печерица, новости Гродно+.